И снова здравствуйте, дорогие мои. С вами, как всегда, Ромарио. И, конечно же, мы поговорим снова о скрипе. Боролся я с ним. И все-таки, скажем так, процентов на 80 результатом я доволен. Некоторых манипуляций немножко я его победил. Что конкретно скрипело, все-таки, честно, не могу сказать. Не знаю. Снималась эта решетка, как я говорил, там пенопласт. Как мне казалось, что он скрипит. Оказался не он. Съездил я без решетки этой. Ездил без пенопласта. Вытащил я его. Пальцами доковырялся до него. Не он. Чтобы было более понятно, сейчас я его даже покажу. Вот он, этот кусочек пенопласта. С прослоечкой мягкой и липкой. То есть этот кусочек стоял под решеткой вот так вот. Там. Для чего он нужен, особо непонятно. Я примерно подозреваю, для чего. Там под ней две трубы выходят. Это обдув лобового стекла. И вот в этой серединочке получается немножко пробелы. И он там сделан так, чтобы типа лишнее не секло. Но судя, если смотреть вот так рукой, ничего и не сечет и без него. Ерунда все это. Но не суть. Это было не из-за него. Может быть, поставлю его, а потом обратно. Так что лазить туда, мои друзья, не надо. Не из-за него это. Да и некоторые могут и не добраться туда. Как, динамик придется снимать. У меня-то его нету, в моей комплектации. А максималочки будет. Так что так, ладно, кидаем его обратно. Что дальше? Дальше я хотел снять вот этот пластик. Но что-то побоялся, там нужно было отщелкивать. И подумал, что защелки сломаю. Не стал я его отщелкивать. Открутил два винта, здесь есть. Вот. Потом просто закрутил их обратно посильнее. Скрип был все равно. Казалось, что якобы сначала меньше, но нет. Буквально вчера я ездил, он был. Когда вчера все-таки поехал я еще, смазка силиконовой прогнал вот эти стыки полностью. По пути именно, когда ехал. Вот все, возвращался, все равно скрип был. Потом, что я сделал сегодня уже? Снаружи есть резиночка уплотнительная. И пластик над дворниками снаружи. Сейчас я выйду, покажу вам. Вот эта резиночка. Сюда я загнал металлическую линейку и и ткань над ней, и мыльный раствор. Мыльный раствор помыл. Это я, конечно, не сам придумал. Это я видел в ютубе, что на Тойотах думают, что скрипит вот эта часть вся. А это, оказывается, там пыль собирается и грязь. Ее промывают. Вот. И получается, что думают, что пластик скрипит, а это из-за пыли. С другой стороны, пробег у него маленький, какая там у меня пыль? Я это сделал, все равно все промыл хорошенько и даже прошелся силиконовой смазочкой. После всех этих манипуляций, как получается, я поехал. И где у меня скрипело, вот по дороге, я просто выезжал, вот просто по дороге, когда был скрип. Скрипа не было. Но при прям таких конкретных, перепадах, таких ямах он остался.
ну не такой выраженный, прям немножко, то есть уже прям это, скажем так, не напрягает. То есть что конкретно я сказать не могу. Вот я вам объяснил то, что я все это сделал. На процентов 80, как бы я его победил. Просто почему я даже вот этот пенопласт вытащил, что вам показал, ну, блин, ну невыносимо просто было. Просто, извините, просто бесило уже. Просто я приехал и прям все вытащил, добрался до него. Вот. В итоге все осталось, начал копать дальше. В итоге, что конкретно было, не могу сказать. Но результатом я, скажем так, немножко доволен. То, что сейчас на данный момент стало, как бы, что было, неизвестно. Вот как бы так, друзья. То есть он у меня был скрипт практически постоянно на перепадах. То есть в городе по ровному асфальту его нет. Вот я выезжаю просто вот такие маленькие перебадки, он есть, он прям скрипит. А сейчас я попадал в такие прям большие ямы, он присутствовал, но с какой-то, ну прям тихо уже, не так. Уже прям тихо и сильно, скажем так, не напрягает. Это надо прям конкретно к нему прислушиваться уже. Были мнения, то что может быть головное устройство, мы с одним подписчиком моим, тебе привет большой, не знаю как зовут, просто там имени нет. Но я ему отписался, вот то, что я проверю, вот как бы что я сделал. Вот эту проверить часть, чтобы хорошо сидела. Вот сейчас она плотно сидит, кстати. Все я сделал. Здесь все силиконом пробрызгал. Конечно, я думаю, что имеет смысл. Вот. Ну и вот лобовое стекло снаружи, резинку. Все это сделал. Посмотрим, что будет дальше. Вот. Гараж открыт. Специально. Уж очень некоторым нравится мой гараж. Моим маленьким хейтерам. А давайте я вам покажу его. Да, вот такое вот, смотрите, обдолблено все. Обдолблено, да. Чтобы этот крокодил влезал сюда. Такой вот беспорядок. Дверь стоит. Вещи какие-то висят. Полку, которую я выкинул сразу. Стулья рыболовные. Вещи, ну, короче, для рыбалки. Резина, соответственно, моя стоит. Ждет. Жду не дождусь, когда я ее поставлю. Nokian Rock Prof. Да. Проф. Профиль специальный, короче, для грязи. Так что так вот, друзья. Кстати, хочу рассказать. Заказал я позавчера защиту днища. Полностью. То есть, ну как полностью, без защиты бака, а так полностью. То есть не с передка прям, перед там высокий, в принципе, пыльник этот стоит пластиковый, а из 3 листов. Защиту картера, коробки, получается раздатки. Вот, да, раздатки немножко есть, потому что она выходит за пределы балки. Из 3 листов. Когда я заказывал, пацанам, ну, короче, позвонил, я его, посмотрите, на 9, туда-сюда. Ну, ничего не ответили. На следующий день я приезжаю, думаю, сейчас оплачу им, чтобы заказали. Это просто в сервисе, куда я много лет ездил, ну и в дальнейшем, конечно, буду ездить. То есть пока на дилере все. Ну, я обратился насчет защиты к ним. То есть они по запчастям работают, как бы, и, естественно, сервис. Ничего не нашел. Он мне предлагает, может, от Прадика, там посмотрим размеры, туда-сюда. Я говорю, нет, от Прадика, я говорю, не подойдет.
Даже не подходит от первой модификации H9. Когда он выпускался, и на новый наш, вроде как я читал, что не подходит. Потом открываю просто Яндекс, показываю ему, вот я просто смотрел. А он говорит, видит артикул и вбивает у себя артикул. И все, дело в шляпе. У него выскочила точно такая же защита, и он может ее заказать. И даже чуть подешевле. Ну, не намного, совсем на копейки, но дешевле. За 13 тысяч, получается, я ее заказал. Она 13 460 на сайте. У меня за 13 тысяч ее заказал. Завтра она уже будет. Пока я ее ставить не буду. Уже как бы ладно, потом поставим. Потому что пробег вот у меня вот такой на данный момент. 4456 километров. И сейчас скоро будет нулевой ТО. Ну, его делать, конечно, не обязательно, но я хочу его сделать. Все поменять. Масло и, главное, в мостах. Обязательно. Так что вот так, друзья. А так защита что у нас? Ну, у нас вначале стоит эта миллиметровка тоненькая. И с сеточкой, с окошком, которое я уже погнул. А дальше просто пластик идет. Пластик тоже полностью закрывает, но это пластик. Он 3 миллиметра тоже, но это пластик. Так что так. Ладно, со скрипом более-менее я уже успокоился. Более-менее нормально пойдет. Ладно, друзья. Всем счастливо вам и всем пока.